Это был первый благотворительный вечер. Мы его посвятили Дню Святого Николая. Мне очень стала близка тема детей. И я хочу поддержать деток сейчас. Справа, звисно, благородно, И тут уже, как-то кажуть, без шарти. За счастье послухати свитови хиты, які Камалия заспевала разом с детьми, кожен мав пожертвовать в то, скільки може. Знаете, я вот честно я говорю, у меня с собой кошелек. Я не знаю даже, сколько у меня там денег, но то, что у меня есть, я максимально буду я считаю, что даже не важно э, количество денег, которые ты можешь. Самое главное, что вы искренне и по вот твоей возможности Вряд ли я могу сегодня что-то пожертвовать, потому что пожертвовано уже все в других местах. Сегодня буквально вот э, решался вопрос там по передаче. На столах стоит э, типа коробочка, и кто сколько может просто туда бросает все. Якби инкогнито, нікого не заставляємо. Якщо душа совість дозволяє, столько і кладите. в кінці вечора все посчитаем, все об'явимо, скільки собрали. У нас дружні стосунки з захорами з Камалі. І я обіцяла сьогодні бути і на їхній, ну я кажу, ви ж вчасно ніколи не починаєте, тому я, встигну, я встигла. Я встигла. Я вважаю, що жертвувати повинні люди ті, які багато заробляють. А оскільки ми і так кожного дня робимо щось. Я послухаю, як багаті люди розуміють благодійність. Для декого із зірок головне не куди йти, а хто запрошує. Олексій Див'єв церковний навіть не знає, куди він потрапив. Я прийшов по приглашенню Камалі, я не читав, що буде. Не знаю. Смотря на що бездумно ніколи не трачу. Есть люди, которым я непосредственно помогаю, там и комитет Мисс Украины-Вселенная, с которым я работаю, мы помогаем. Поэтому я понимаю, что э, никуда не денешься, мы живем в такой стране и в такое время, когда все чего-то нуждаются. По жертве Камалия Камалия обещает отдать на ремонт примещения для детей Сырит из зоны Ато. И мы как раз связались с фондом Зарада детей, который сейчас вот помогает отстраивать общежитие в Рожищеве. который у забита, забитый. Вот сейчас его отстраивают, там уже процесс идёт. И вот мы сейчас сегодняшний вечером будем поднимать ещё деньги для того, чтобы там окончить ремонт, для того, чтобы обеспечить там какими-то минимальными кроватями. Гості концерту спілкувалися, пригощалися, танцювали і за це мали покласти по декілька купюр у коробочки для пожертв. Бажано найбільшого номіналу. Так-так, цікаво, і наскільки ж тисячка Малія розважила гостей? То сьогодні ми в залі зібрали 10 10.000 гривень, плюс Іра била ще должна тоже от себя внести э, некую сумму. Она мне позвонила, должна была сегодня здесь быть, но по некоторым обстоятельствам не смогла быть. А ты молодцы!